Говорят, любовь живет 3 года. Мне кажется, это говорят те, кто никогда по-настоящему не любил. Те, кто никогда не лежал ночью на полу посреди комнаты и не выл от боли. Потому что остался один. И эта боль гораздо страшнее физической. Потому что утром она не пройдет. Она станет еще сильнее. Но лучше умереть от любви, чем жить так и не узнав, ради чего ты просыпаешься по утрам. Hello, welcome home.